Всем привет! Вы на канале Оли Лукошкиной, и сегодня я хочу вам показать, как связать маленькую брошку-пчелку. Вот такую вот пчелку. Также по этой схеме можно связать из более толстых ниток игрушку-пчелку. Также хочу рассказать, что у меня появился новый мастер-класс подсолнух крючком. Два варианта. Вы можете приобрести по ссылкам, указанным в описании этого видео. Для вязания брошки мы используем пряжу Alize Miss белую, черную и желтую. Крючком 1,25. Если вы вяжете игрушку, я взяла пряжу Янард Jeans и вязала крючком 2,25. Также нам понадобится наполнитель, иголка и ножницы. Так, начинаем вязать с головы. Первый ряд это у нас 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Второй ряд по 2 столбика без накида в каждый столбик. Получается 12 столбиков без накида. Третий ряд прибавка, столбик без накида. 18 столбиков без накида получается. Четвертый ряд 2 столбика без накида, прибавка. Получается 24 столбика без накида. Пятый ряд столбик без накида, прибавка, 2 столбика без накида. Получается 30 столбиков без накида. И шестой ряд это 4 столбика без накида, прибавка. Выходит у нас 36 столбиков без накида. Дальше мы вяжем без прибавок 5 рядов по 36 столбиков без накида. Дальше начинаются убавки. Убавки делаем так же, как прибавки. То есть 4 столбика без накида, убавка. По кругу получится 30 столбиков без накида у нас останется. Следующий ряд будет у нас столбик без накида, убавка, 2 столбика без накида. Так вы делаете, пока у вас не останется 12 столбиков без накида. На этом этапе можно наполнить брошку. Наполняем, зажав пальцами, то есть вот так немного наполнить. Распределить. И дальше зажимаем пальчиками деталь, чтобы она у нас не была круглой, а была плоской, но при этом плотно набиваем. Хорошенько распределяйте наполнитель. Немного разминаем пальцами, чтобы наполнитель улегся внутри головы. Можно немножко растянуть в разные стороны. То есть она достаточно у нас плотно набита, но при этом плоская. Вот такая голова. Дальше продолжаем вязать еще один ряд 12 столбиков без накида, без прибавок и убавок. Мы связали 11 столбиков без накида. И в последнем столбике мы меняем нить, то есть провязываем не до конца, 12 столбик без накида, и присоединяем черную пряжу, таким образом. Теперь следующий ряд мы вяжем прибавка, столбик без накида, повторяем 6 раз, получится 18 столбиков без накида черной пряжи. Желтую пряжу мы не обрезаем. Следующий ряд мы вяжем без прибавок, 18 столбиков без накида. И последний столбик также будем провязывать не полностью, поменяв нить на желтую пряжу. Мы связали 17 столбиков без накида. И последний столбик мы меняем пряжу, не провязывая черной пряжей до конца, меняем на желтую. Так. Следующий ряд мы вяжем желтой пряжей. Вяжем 2 столбика без накида, прибавка 6 раз. Получится у нас 24 столбика без накида. Следующий ряд мы будем вязать столбик без накида, прибавка 2 столбика без накида. Получится у нас 30 столбиков без накида. Мы связали 5 прибавок. Теперь делаем последнюю, то есть раз, прибавка и 2 столбика без накида. Последний
столбик мы не провязываем полностью, а меняем пряжу на черную. Теперь нам нужно связать 5 рядов без изменений. То есть следующие 2 ряда будут черной пряжей, затем 2 ряда будет желтая пряжа. И 5-й ряд это у нас будет черная пряжа. И затем у нас начнутся уже убавки. Мы связали 5 рядов без изменений. Теперь мы начинаем делать убавки. Убавки делаем так же, как прибавки, в таком же порядке. То есть еще один ряд черной пряжи мы вяжем столбик без накида, убавка, 2 столбика без накида, повторяем 6 раз. И на последнем столбике без накида мы меняем цвет на желтую пряжу. Поменяв пряжу на желтый цвет, мы вяжем без изменения один ряд, 24 столбика без накида. Затем следующий ряд еще раз желтой пряжей, делаем убавки, 2 столбика без накида, убавка, 6 раз. У нас останется 18 столбиков без накида. И последний столбик мы меняем на черную пряжу. И следующий ряд мы будем вязать черной пряжей без изменений 18 столбиков без накида. Мы делаем последнюю убавку и меняем цвет на черный. То есть за переднюю стенку петли делаем убавку не до конца и меняем на черный цвет. И дальше вяжем один ряд без изменений, 18 столбиков без накида черной пряжей. Мы провязали 18 столбиков без накида без изменений. Теперь можно наполнить. Наполняем так же, как и голову, то есть зажав 2 пальцами, чтобы было плоское. Сначала немного наполнителя. Дальше наполняем вот так, прижав пальчиками. Распределяю наполнитель по всему телу. То есть оно остается плоским, но плотным. Следующий ряд мы вяжем тоже черной пряжей, делая 6 убавок. У нас получится убавка, столбик без накида 6 раз, останется 12 столбиков без накида. И на последнем столбике без накида мы меняем пряжу на желтый цвет. Мы поменяли пряжу на желтый цвет, и нам осталось связать всего 2 ряда. То есть этот ряд мы вяжем желтой пряжей 12 столбиков без накида, и в конце меняем на черный цвет. То есть у нас будет последние 2 ряда, один ряд желтой пряжи, и последний ряд будет черной пряжей. Мы поменяли пряжу на черный цвет. Теперь нужно еще немного наполнить перед тем, как закрыть тело. Поправляем, чтобы у нас было ровно все. То есть вот так. Мы наполнили, оно у нас получилось плоское, но плотное достаточно. И последний ряд мы вяжем, закрываем тело, то есть желтую пряжу можно обрезать, она нам уже не нужна. Мы ее потом спрячем внутрь тела. И последний ряд мы вяжем 6 убавок, и у нас останется 6 столбиков без накида. Нить обрезаем, много не оставлять. Желтую нить можно спрятать внутрь.
Я ее никак не закрепляю, просто несколько стежков сделаю внутрь тела. И теперь стягиваем последние 6 столбиков без накида, закрыв наше тело. Иглу вводим за переднюю стенку петли. Стянуть, в отверстие вставить иглу и также закрепить ее внутри тела, сделав несколько стежков внутрь. Такая вот у нас основа получилась. Теперь нам нужно сделать такие усики на голове, то есть мы их делаем, это у нас первый, второй, между вторым и третьим рядом мы делаем 2 таких усика. То есть раз, два, три. Между вторым и третьим рядом вводим крючок, присоединяем нить и вяжем 7 воздушных петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Нить отрезать. Так, эту нить просто спрятать внутрь головы при помощи иглы. А верхнюю нить при помощи иглы делаем в последнюю воздушную петлю просто несколько узелочков, чтобы закрепить ее. И обрезать. Это мы прячем внутрь головы. Я их никак не закрепляю, то есть это не проволочный каркас, они у меня просто так стоят, сами по себе, без клея, без ничего. Вы, если хотите, можете закрепить проволокой или немного клея, но не считаю это необходимым. Второе усико делаем также, то есть рядышком. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. И также закрепляем нити. У нас получится в итоге 2 таких усика. Теперь нам нужно связать 2 крылышка. Не обязательно 2. То есть на брошке я сделала 2 крыла. С каждой стороны по 2. А на игрушке мне хватило одного. То есть по желанию, как вы хотите, можно сделать 1 или 2 крыла. Для большого крыла набираем 11 воздушных петель, то есть делаем петельку, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11. И первый ряд мы вяжем 10 столбиков без накида. То есть раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Дальше делаем одну воздушную петлю, поворачиваем и вяжем 4 столбика без накида. Раз, два, 3, 4.
Дальше мы вяжем 5 полустолбиков с накидом. Раз полустолбик, 2, 3, 4 и 5. Дальше мы делаем прибавку из полустолбиков с накидом. То есть последнюю петлю мы делаем раз полустолбик и 2. И дальше вяжем так же самое по второй стороне, то есть делаем прибавку из полустолбиков с накидом. Раз, 2. Вяжем 5 полустолбиков с накидом. Раз, 2, 3, 4, 5. И 4 столбика без накида. Раз, 2, 3 и 4. Делаем воздушную петлю и поворачиваем. Теперь мы вяжем 5 соединительных столбиков. То есть раз, 2, 3, 4, 5. Дальше вяжем 4 полустолбика с накидом. Раз, 2, 3, 4. Делаем прибавку из полустолбиков с накидом. То есть 2 полустолбика с накидом в одну петлю. Дальше вяжем 2 полустолбика без накида в 2 петли. И снова прибавку из полустолбиков с накидом. 4 полустолбика с накидом. Раз, 2, 3, 4. И 5 соединительных столбиков. Раз, 2, 3, 4 и 5. Нить отрезать, оставив немного для пришивания. Вот такое крыло у нас получилось. Нам нужно 2 таких крыла. И дальше будем вязать маленькое крыло. Для маленького крыла делаем петельку и вяжем 8 воздушных петель. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Первый ряд мы вяжем 7 столбиков без накида. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Воздушную петлю и поворот. Дальше мы вяжем 3 столбика без накида. Раз, 2, 3. 3 полустолбика с накидом. Раз, 2, 3. И одна прибавка из 2 полустолбиков с накидом. То есть раз, 2. Вторую сторону вяжем также, то есть сначала делаем прибавку из полустолбиков с накидом, затем 3 полустолбика с накидом и 3 столбика без накида. Отрезать нить и связать второе такое же крыло. Пришиваем большие крылья на том ряду. Вот у нас было 2 ряда черным, и следующие 2 ряда черным мы пришиваем здесь большие крылья. Неважно какой стороной, то есть и там оно одинаково практически. Вот так пришиваем 2 больших крыла, а под ними пришиваем 2 маленькие с 2 сторон. Так. Маленькие можно не пришивать, это по желанию. То есть должно получиться так.
пришивая, вводите иглу между столбиками без накида. То есть выводим между столбиками и в это же отверстие и вводим иглу снова. Таким же образом пришиваем второе крыло. На этой броши я не буду пришивать вторые крылья, то есть мне больше нравится, когда только большие крылья. Вторые крылья пришиваются снизу, то есть сразу под большими. Так получается. Теперь мы будем пришивать основу для броши. Пришиваем желтой пряжей, такой же, которой мы вязали голову. Тоже вводите и выводите иглу между столбиками без накида. То есть, чтобы не было затяжек на лице. И еще несколько стежков вертикальных. Теперь вышиваем глаза. Глаза мы вышиваем начинаем вышивать между 9 и 10 рядом на уровне усиков. То есть первый глаз у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И вот здесь между 9 и 10 вводим нить. Теперь вышиваем ресницы. Второй глаз мы вышиваем также, то есть он у нас будет отступить 1, 2, 3 столбика без накида от первого глаза.
Первый у нас получился немножко больше, сейчас я его уменьшу. За счет того, что я не делала узелка на нитке, а оставила ее свободной, то я теперь могу поменять немножечко размер этого глаза. Вот так. Такие два глаза получились. Теперь будем вышивать улыбку. Рот у нас получается на 2 ряда ниже глаза. То есть, если глаз у нас между 9 и 10, то улыбка между 11 и 12 начинается. Такая улыбка. Такое лицо у нас получается. И нам осталось вышить только щечки розовой пряжей. Эти нити нужно закрепить, просто вводя их в голову. Несколько стежков. Вот такое лицо у нас получилось. Теперь нам осталось только вышить щечки розовым. Пряжу я беру такую же, как и для тела, розовую. Можно взять мулине или в 2 сложения просто швейные нитки. И под глазом вышить 2 стежками. Таким образом. Щечки. Вторую вышиваем также. Получается вот такая у нас пчелка. Усики можно, если вам не нравится, что они, допустим, вот так сгинаются в разные стороны, можно их закрепить клеем немножко, капнув. Можно оставить так. Такая вот маленькая брошка. Вот такая это с 2 крылышками. И большая игрушка, если взять более толстую пряжу. Если вам было полезно это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание.